В Уфимской художественной галерее открылась выставка памяти Анатолия Головченко. Здесь собраны разные по стилю и жанру произведения. Многие из этих полотен давно уже хранятся в частных коллекциях, не только в России, но и за рубежом. Художник работал как масляными, так и акриловыми красками. Привлекала его и графика. Некоторые из представленных работ датируются еще студенческими годами. Но большая часть работ Анатолия Константиновича – это полотна, созданные им после завоевания в 1988 году Гран-при на международной выставке-конкурсе «Графики в Торонто». Он изображает ну, как бы все, что нас окружает. Это и прекрасно написанные цветы, это и животные, но это природа, люди, которые нас окружают. У него было очень много друзей, его очень любили. Это был светлый человек. Многие наброски уже закончены. Работы Анатолия Головченко вошли в трехтомное издание стихов его тезки Анатолия Ващенко. С уфимским поэтом они были не только дружны более 40 лет, но и вдохновляли друг друга на создание новых произведений. В мастерскую у него, когда я приезжал, это была очень поэтичная, романтичная атмосфера. Ругаться там нельзя было. И грубых слов нельзя было говорить, он делал замечания. Там вся атмосфера его творческая. Ожидание муз, музы, и тишина экологическая такая, какое-то масло, запах, цветы самые разные.